Всем привет! Такое вот информационное видео для тех, кто захочет себе купить такой вот чайник Gold Helper. По сути, золотой хер. Извиняюсь за выражение. Вот его модель. Значит, стоит дешево и работает недолго. Буквально 4 раза заварили чай. Сказали, лампочка светится, ничего не греет. Сейчас вот мультиметром замерил. Спираль полностью в обрыве. Поэтому какие деньги, такой чайник. Поэтому не экономьте. Лучше все-таки переплатить, но купить вещи. Надеюсь, кому-то информация будет полезна.